Стройно и тихо проходишь ты по жизненному пути. Без слез и без улыбки, едва оживленное равнодушным вниманием. Ты добра и умна, и все тебе чуждо, и никто тебе не нужен. Ты прекрасна, и никто не скажет, дорожишь ли ты своей красотой или нет. Ты безучастна сама и не требуешь участия. Твой взор глубок и незадумчив, пусто в этой светлой глубине. Так в Елисейских полях под важные звуки люковских мелодий беспечально и безрадостно проходят стройные тени.